Ну вот, почти доделал печь-камин, который в предыдущем видео я показывал процесс изготовления. Ну, так выглядит. Еще там немножко доделаю. Здесь хочу какие-нибудь заглушечки сделать аккуратные. Но это попозже. Сейчас нужно будет ее затащить домой и делать трубу. Труба будет квадратная. Ну, вполне неплохо получилось, учитывая, что печка, ну, можно сказать, с металлоломом была. Вполне аккуратненько смотрится, мне нравится.